Здравствуйте, дорогие ребята и уважаемые взрослые! Пришло время сказки. Садитесь поудобней. Сказка начинается. Морозко. Жевало-бывало, жил дед да с другой женой. У деда была дочка, а у бабы была тоже дочка. Все знают, как за мачехой жить. Перевернешься – бита, и не довернешься – тоже бита. А родная дочь, что не сделает, за все гладит по головке. Умница, говорят. Падчерица и скотину поила, кормила, дрова и воду в избу носила, печь топила, избу мела еще досвету. Ничем старухе не угодишь. И все не так, и все худо. Ветер хоть пошумит, да стихнет, а старая баба расходится, не скоро уймется. Вот мачеха и придумала падчерицу сосвету жить. «Вези ее, вези, старик, — говорит мужу, — куда хочешь, чтоб глаза мы ее не видели». Старик затужил, заплакал, однако делать нечего. Баба, не переспоришь, запряг лошадь. «Эх, садись, милая дочь, в сани!» Повез в лес, свалил в сугроб под большую ель и уехал. Девушка сидит под елью, дрожит, озноб ее пробирает. Вдруг слышит. Невдалеке морозка по елкам потрескивает, с елки на елку перескакивает, пощелкивает. Очутился на той еле, под которой девица сидит, и сверху ее спрашивает: «Тепло ли тебе, девица?» «Тепло, морозушка, тепло, батюшка». Морозка стал ниже спускаться, сильнее потрескивает, пощелкивает. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» Она чуть дух переводит. «Тепло, морозушка, тепло, батюшка». Морозка еще ниже спустился, пуще прежнего затрещал, сильнее защелкал. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Тепло ли тебе, лапушка?» Девица окостеневать стала, чуть-чуть языком шевелит. «Ой, тепло, голубчик, морозушка!» Тут морозка сжалился над девицей, окутал ее теплыми шубами, отогрел пуховыми одеялами. А мачеха по ней уж поминки справляет, печет блины и кричит мужу: «Ступай, старый хрыч, вези свою дочь хоронить!» Поехал старик, доезжает до того места, под большую елью сидит его дочь, веселая, румяная, в собольей шубе, вся в золоте, в серебре. И около короб с богатыми подарками. Старик обрадовался, положил все добро в сани, посадил дочь, повез домой. А дома старуха печет блины, а собачка под столом. Тяв-тяв! Старикову дочку в злате, в серебре везут, а старухину замуж не берут. Старуха бросит ей блин. «Не так тявкаешь. Говори, старухину дочь замуж берут, а стариковой дочери косточки везут». Собака съест блин и опять принимается. «Тяв-тяв! Старикову дочь в злате, в серебре везут, а старухину замуж не берут». Старуха блины ей кидала и била ее, а собачка все свое. Вдруг заскрипели ворота, отворилась дверь. В избу идет падчерица в злате, в серебре, так и сияет, а за ней несут короб высокий, тяжелый. Старуха глянула, и руки врозь. «Запрягай, старый хрыч, другую лошадь! Вези мою дочь в лес, да посади на то же место!» Старик посадил старухину дочь в сани, привез ее в лес на то же место, вывалил сугроб под высокой елью и уехал. Старухина дочь сидит, зубами стучит. А морозка по лесу потрескивает, с елки на елку поскакивает, перещелкивает, на старухину дочь поглядывает. «Тепло ли тебе, девица?» А она ему: «Ой, студена! Не скрипит и не трещи, морозка!» Морозка стал ниже спускаться, пуще потрескивать, пощелкивать. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» «Ой, руки-ноги отмерзли! Уйди, морозка!»
Еще ниже спустился Морозко, сильнее приударил, затрещал и защелкал. Тепло ли тебе, девица, тепло ли тебе, красная? Ох, совсем застудил ты меня, пропади ты, проклятый Морозко! Рассердился Морозко, да как хватил, что старухина дочь окостенела. Чуть свет старуха посылает мужа. Запрягай скорее, старый хрыч, поезжай за дочерью, привези ее в злате серебре. Старик уехал, а собачка под столом. Тяв-тяв, старикова дочь женихи возьмут, а старухиной дочери в мешке косточки везут. Старуха кинула ей пирог. Не так ты тявкаешь, скажи, старухину дочь в злате серебре везут. А собачка все свое. Тяв-тяв, старикова дочь женихи возьмут, а старухиной дочери в мешке косточки везут. Заскрипели ворота, старуха кинулась встречать дочь, рогожу отвернула, а дочь лежит в санях мертвая. Заголосила старуха, да поздно. Кашу кушай, а сказку слушай, умом разума смекай, да на ус мотай. Хороша сказка, да последняя. Спокойной ночи, ребята!